기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 하나님 아버지 Отец 감사합니다. Небесный, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜 감사합니다. Спасибо за благодать, что искупил нас и дал нам быть чадами Твоим Божьими. 또한 아침에 저희들 한자리에 모으시고 주님의 말씀을 상고하도록 은혜 베풀어 주셔서 Также 감사합니다. благодарим за благодать, что собрал нас в это утро здесь, чтобы вместе могли разбирать Писание. 주님의 말씀을 통해서 하나님의 뜻을 올바로 이해하고 마음에 깊이 새기도록 우리 가운데 역사하여 И 주시옵소서. если, Господь, среди наших мы могли правильно понять волю Твою Божию, чтобы могли отложить это глубоко в наших сердцах. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И в этот 주시옵소서. час Духом Святым Божьим веди нас. 우리를 구속하시고 부활하신 И во имя 예수님의 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 이사야 성경 7장 7 глава Исаии. Исаия, глава 7. 일절부터 2절 먼저 한번 Первый, второй стихи сначала прочитаем. И было во дни Ахаза, сына Иоахамова, сына Озии, царя Иудейского, Рецин, царь сирийский, и Факей, сын Ремалии, царь израильский, пошли против Иерусалима, чтобы завоевать его, но не могли завоевать. И было возвещено дому Давидову и сказано: сирияне расположились в земле Ефремовой, и исколебалось сердце его, и сердце народа его, как колеблется от ветра дерева в лесу. 여기 지금 유다의 아하스 왕 때의 이야기를 기록을 하고 있습니다. Здесь говорится о том, что происходило во времена царя Иудейского, сына Озии, 그런데 이때에 Ахаса. 이때에 아람 왕 르신과 이스라엘 왕 베가가 연합군을 형성해서 예루살렘을 공격한 И 거예요. в это время царь сирийский Факей, сын Ремалиин, царь израильский, они сформировали союзническое войско, чтобы напасть на Иудею. 그렇지만은 유다를 이기지 못했습니다. Но они 그 не смогли 연합군이. в итоге завоевать Иудею. 자, 근데 그때에 2절에 И 보면은 тогда во втором стихе 여기 이제 연합 그 적군이 쳐들어왔다는 소식을 듣고 услышав о том, известие о том, что вошли вот эти вот союзнические войска, 왕의 마음과 2절에 보면 백성의 마음이 그 숲에 바람 그 나무가 바람에 흔들리는 것처럼 흔들렸다 и в 그랬거든요. конце написано во втором стихе, «Исколебалось сердце его, то есть царя, и сердце народа его, как колеблется от ветра дерева в лесу». 그게 합당하지 않은 태도잖아요. Но это как бы недостойное поведение такое. 유다의 왕은 아하스지만은 Хоть и Ахаз был иудейским царем, 항상 하나님이 그들을 통치하고 있었습니다. но ведь Бог всегда правил ими. 그래서 어려움이 생기거나 적군이 쳐들어왔을 때 가장 먼저 생각해야 되는 것은 자신들의 힘이 미약할지라도 하나님이 함께 계신다, 하나님이 통치하신다는 사실을 붙잡는 거였거든요. На самом деле, когда они сталкивались с трудностями, дали узнали весть о том, что наступают враги, они должны были всегда помнить о том, что у них, хоть и они слабые сами по силе, да, но есть у них Бог, который правит ими. 근데 눈에 보이는 상황만 보고 판단한 거예요. Но они рассуждали только глядя на видимую ситуацию. 유다는 준비가 안 돼 있는데 То есть Иудея не была готова. 아람과 이스라엘 연합군이 Но 쳐들어왔으니까 когда вот сирияне, вот эти факейцы пришли, вот союзнические войска наступили на них, 군대가 강하다고 생각했고 они сразу подумали, какое сильное войско у 굉장히 них. 마음에 두려움이 생겼기 И, 때문에 конечно, 마음이 они- 심히 떨렸다 지금 이 말이거든요. Страх возник в сердце, и поэтому написано, что они сколебалось сердце их и сердце народа его. 당시 이제 유다와 그 주변의 나라들과의 그 형편을 살펴보면은 Если посмотреть на ту ситуацию, да, что было в Иудее и в соседних царствах, 당시에 이제 아람이 큰 세력을 이루고 있었어요. 이스라엘 북쪽에. на севере от Израиля вот царь сирийский, да, он имел большую силу. 그런데 이제
동쪽 편에서 아수르가 아주 힘을 크게 기르고 있었던 거잖아요. А вот с востока, значит, это ассирийцы, а вот они имели большую силу, взращивали большую силу. 외교적으로 И если с дипломатической точки зрения, 아수르를 가까이 할 것이냐, вот с кем 아람을 они 가까이 할 должны 것이냐. сближаться, да, с сириянами или с ассирийцами? 근데 가나안 땅에 있는 사람들은 그 이스라엘과 유다는 Но жители 이스라엘은 그 Ханаана, то есть 뭐예요? Израиль. 아람 쪽에 그 친한 관계를 맺고 있었고 То есть Израиль все же имел более близкие отношения с Сирией. 유다는 아수르하고 친외교를 하고 있었어요. А вот 친외교. Иудея, то есть, да, она имела более близкие дипломатические отношения с Ассирией. 그래서 이제 아람과 이스라엘이 연합을 해가지고 유다를 치러 들어온 Вот 거죠. поэтому сирийцы объединились с израильским войском, да, и вошли в Иудею, хотели завоевать ее. 그런 배경을 가지고 지금 이 본문을 읽는 게 На этом 좋습니다. фоне нужно читать данную главу. 그래서 역대하 28장. Давайте откроем второе. 아니, 열지 마시고 не будем 역대하 открывать. 28장. Во второй Паралипоменон, в 28 главе, 그다음에 열왕기하 16장. и затем 4 Царств, 16 главе. 7장 위에다가 메모를 좀 해주세요. Над 7 главой там, да, напишите. 왜냐하면은 아하스 왕이 다스릴 때에 대한 기록이 그 두 군데에 나와 Потому что в 있거든요. этих двух 자세하게. главах подробно описывается и говорится о правлении Ахаза. Значит, 2 Паралипоменон, 28 глава, 예, 그다음에 열왕기하 затем 16장이거든요. 4 Царств, 16 глава. 그래서 그 장을 집에서 참고로 이렇게 Дома 읽어보시면 можете прочитать в качестве 정치, ссылки. 종교적인 상황이 당시에 어떠했고 무슨 일이 있었는지 아하스가 다스릴 Какая 때 политическая и дипломатическая ситуация тогда сложилась во времена Ахаза. 그걸 배경으로 이사야 7장을 읽으면 쉽게 이해가 Если на 됩니다. этом фоне будете читать 7 главу, то легче будет понять. 자, 근데 아하스가 어떤 사람이에요? Вот Ахаз, каким был человеком? 한 나라의 지도자가 어떠한 사람이냐에 따라서 그 백성들이 엄청난 영향을 받습니다. В зависимости от того, какой лидер, да, одного царства, это огромное влияние оказывало на народ. 아하스는 악한 왕이었어요. Ахаз был нечестивым царем. 심한 우상 숭배로 백성들을 끌고 갔던 Он ввел 거고 народ в сильное идолопоклонство. 심지어 И более того, 아수르에 가가지고 оказавшись в Ассирии, 그들이 우상을 어떻게 섬기는가 그 단의 형상, 제단의 형상들을 다 그려와가지고 он нарисовал, значит, да, схему вот этого жертвенника, да, как они там поклоняются идолам, научился у них. 하나님 성전 쪽에 그 단을 세워둔 사람이기도 하죠. И он как раз и поставил жертвенник такой в храме Божьем. 하나님이 말씀하신 번제단이 명확하게 있는데 Если есть указание Божие, да, как строить вот это жертвенник всесожжения, 아수르에서 우상 숭배하는 그 단을 그려와서 그대로 만들도록 했으니까 он вот это четко скопировал схему, да, вот это жертвенника, как поклонялись они в Сирии, и притащил, извините, принес это в храм Божий. 당시에 부요한 아수르가 부러웠겠지요. И, видимо, он завидовал вот это тогдашней богатой Ассирии, 그리고 강한 아수르가 부러웠을 и 겁니다. то, что вот Ассирия была очень сильной. 그래서 그들이 섬기던 신을 우리도 섬기면 И он подумал, наверное, если мы будем также поклоняться тому же Богу, которому они поклоняются, 우리도 그들처럼 또 и мы 건강하지 также 않을까, будем 부요하고 강하지 также 않을까, разбогатеем, 뭐 будем 이런 такими 생각들을 же 가졌던 사람이죠. богатыми. Вот так он рассуждал. 왕이 그러니까 И если царь так поступал, 그 열왕기하 16장에 보면 에루살렘 모든 구석마다 다 우상을 세워놨다 그랬거든요. то если читать 4 Царств, 16 главу, там написано, что на каждом уголке Иерусалима вот они поместили вот этих идолов. 이 사람이 에루살렘을 16년 동안 다스렸는데 Он правил в Иерусалиме 16 лет, 우상 천지가 돼버린 и 거예요. 우상 это прям было 천지가. царство всяких идолов. 이게 이제 당시의 그 상황이에요. Вот такая ситуация была в то время. 그런데 적군이 쳐들어오니까 Но когда наступали враги, 자기와 친한 아수르가 아니고 что это не 자기가 대적하던 그
Арам. 아람이 쳐들어오니까 То наступает не его вот близкие, как, ну, с кем он дружил, да, не ассирийцы, а враг его сирийцы. 심히 두려워했다. Он почему-то сильно испугался. 여기 여호와 신앙이 약화되고 약화되었기 때문에 이런 마음 상태가 된 А почему у 겁니다. него была такая боязнь в сердце? Потому что вот так вот ослабла вера в Бога в то время. 자, 이럴 때에 하나님께서 이사야를 통해서 말씀을 하시는 거예요. И в это время Бог говорит им через Исаию. 3절부터 이제 그 내용이 쭉 Содержание 나오는데요. описано с 3 стиха. 먼저 우리가 한 가지 한번 생각해 봐요. Давайте прежде всего подумаем. 아하스가 Вот Ахаз. 유다의 12번째 왕이에요. Он был 12-м царем 아주 Иудеи. 악한 왕이었어요. Очень честивым был царем. 그런데 그 악한 아버지 밑에서 누가 태어나요? И тогда кто рождается, если вот такой нечестивый отец? Какой сын может 이스라엘의 родиться? 유명한 히스기야 왕이 태어나요. Вот как раз рождается известный царь израильский, это иудейский Иезекия. 그러니까 여기 이사야 성경에 보면은 И поэтому, читая Исаию, 아버지와 아들의 얘기가 지금 나오는데 вот речь идет, да, сейчас о сыне, об отце и сыне. 아버지 이야기는 여기 7장에가 나와요. 아하스. В 7 главе говорится об отце, об Ахазе, 근데 아들 히스기야 왕의 이야기는 о сыне царя Езекии. 저기 38장부터인가요? С 38 главы, кажется. 38. Исаия. 예. 38장부터 그 뒤에 이제 с 38 главы 38장부터 Как он заболел. 39장까지 이렇게 이사야 и 39 главе. 선지자 전후반으로 나누는 삽입하는 장으로서 이게 세 장이 나오거든요. Вот 3 главы там идет наслоение каких-то событий, то, что Исаия описывает. 근데 그 아버지와 아들의 모습이 너무도 다른 거예요. Но у них совершенно разные облики, да, что у отца, что и у сына. Они совершенно разные. 히스기야는 모든 우상을 회파하고 나바로. 여호와 신앙 중심으로 이스라엘 사람들을 이끌었거든요. 유다 사람들을 이끌었거든요. Как раз Иезекия, да, он уничтожил всех этих идолов, которым поклонялся отец, и хотел, чтобы израильский народ поклонялся только Богу. 아하스 못지않게 또 악한 왕이 하나가 있는데 Есть еще, как бы не хуже Ахаза, нечестивый царь. 놀랍게도 히스기야의 아들이에요. И что удивительно, это сын как раз Иезекии. 므낫세입니다. Это Манаси. 그러니까 가만히 한번 И 생각해 вот 봐요. подумайте теперь. 악한 아버지 아래에서 Значит, от нечестивого отца 선한 아들이 태어났고 рождается благородный сын, да, благой 선한 сын. 아들 밑에서 또 на쁜 아들이 А вот 태어났어. от этого благого сына рождается нечестивый сын. 자, 아버지가 선하다고 해서 От того, что отец хороший, добрый, 아들이 선할 수도 있고 악할 수도 있는 거예요. сын может родиться и плохим, либо хорошим. 그 정해진 게 아니거든요. Хотя это не определено. да. 결국은 개인의 선택인 거예요. В 개인의 итоге 선택. каждый человек сам делает выбор, каким стать. 우리가 어떤 상황에서 И 태어났어도 поэтому, в какой бы ситуации, в каких бы обстоятельствах мы не родились, 내 운명이 결정되어 있는 것이 아니다 그 но 말입니다. это не значит, что моя судьба, да, она уже предрешена. Да? 지금까지 내 인격과 내 삶은 Если до сих пор вся моя личность, моя жизнь, 내가 태어나서 했던 크고 작은 선택의 결정체입니다. 지금 это на самом 모습이. деле это итог всего, да, всех вот этих выборов, которые, больших или малых, я совершал в своей жизни. 그래서 결국 Да. 자기 인생은 자기가 책임을 지는 거예요. И 자기 поэтому 의지의 문제인 거예요. Каждый 선택의 человек 문제. отвечает за свою жизнь, да, несет ответственность, все зависит от его воли, выбора. 부모가 악했을지라도 Если даже родители были нечестивыми, 이건 나쁜 환경에서 태어났을 뿐이에요. это единственное, что потом дети рождаются в плохой обстановке. 어떤 아들은 그 환경을 이기고 전혀 다른 사람이 되지만 Бывают такие дети, которые преодолевают вот эту нехорошую обстановку, совершенно другими людьми 어떤 사람은 становятся. 그 아버지를 따라서 여전히 악한 사람이 될 수도 있는 А 거예요. кто-то действительно наследует плохие качества отца и становится плохим. 그래서 아하스가 히스기야를 낳았고 히스기야가 므낫세를 낳았다는 이런 그 И вот 여기 지금 성경에는 없는데 이 내용을 보면은 если посмотрим на содержание, да, что вот от Ахаза родился Иезекия, у Иезекии родился Манасий,
인간의 운명은 환경에 의해서 결정된다라고 얘기하면 틀린 말이 되는 И 거예요. неправильно, если говорить о том, что судьба человека будет полностью зависеть, в какой обстановке он родился, да, или в какой обстановке жил. 인간의 운명은 혈통에 따라서 달라진다. 그것도 틀린 И 말이에요. также неправильно, да, что судьба человека зависит от крови, от рода, где он родился. 우리가 어떤 모습으로 이 땅에 태어났을지라도 Вот в каком бы облике мы не родились в этот мир, какими бы ни 이 родились, 세상도 개인의 인생도 열린 상태입니다. 열린 사회예요. 열린. но мы должны помнить, что этот мир, да, и жизнь каждого человека, это как бы открытая книга. 그러니까 Поэтому, 열려 있다. 삶이 열려 인생이 열려 있다 그 말이 무슨 и 말이에요? что означает, что жизнь у него как бы открыта, 자기의 판단과 선택에 의해서 모든 것이 바뀔 수 있다는 거예요. в зависимости от его рассуждений, от выбора может все поменяться. 우리는 열린 세상에 살고 있습니다. Мы живем в открытом мире, 닫힌 세상에 사는 것이 не 아니에요. в закрытом мире мы живем в 그래서 우리 обществе, 인생이 더욱 그렇다는 и 겁니다. тем более наша 그러니까 жизнь. 하나님 앞에서 내가 어떤 사람이 될 것이냐 자기 책임이고 자기 То есть 선택이에요. каждый выбирает, да, и каждый отвечает, вот каким он будет человеком перед Богом. 하나님은 우리의 운명을 어떤 사람이 되도록 우리 운명을 정해둔 게 아니에요. То есть Бог не определил, да, нашу судьбу, вот какими людьми мы должны стать. 그렇게 보이는 것은 하나님이 미리 아시기 때문에 말할 수 있었던 것이지 Вроде бы так кажется, но почему мы можем говорить, что Бог как бы уже предузнал вот это, поэтому 정해둔 게 아닙니다. Он мог говорить, но 그러니까 не предопределил. 우리가 이쯤에서 생각해야 될 게 뭐냐면 С этой точки зрения, о чем мы должны сейчас подумать? 그리스도인으로서 혹은 한 사람으로서 내가 어떤 사람이고 어떤 인생을 살았든지 보다 더 중요한 게 뭐예요? Вот что является, да, вот я сейчас христианин, как я прожил эту жизнь, что является важнее, чем это? 지금 하나님 말씀에 대한 내 반응이 훨씬 더 중요한 Намного 겁니다. важнее моя реакция на Слово Божие. 그래서 우리는 Поэтому мы 더욱 자녀답게 될 수도 있고 можем действительно жить, как подобает детям Божьим, 그냥 세상 사람처럼 либо как все мирские люди. 그 시류에 따라 그냥 세상 풍속에 따라서 그냥 살아갈 수도 있는 По 거예요. течению, обычаям этого мира можем жить. 그래서 우리는 Поэтому 요단강의 물고기처럼 мы как рыбы в реке Иордан, 물살을 거슬러 올라가는 물고기입니다. мы являемся такими рыбами, которые плывут против течения. 그냥 세상 풍속 따라서 흘러가는 거 아니에요. Мы не течем как по течению этого мира, мы не плывем по течению этого мира. 세상과 우리 그리스도인의 혹은 한 사람의 삶이 어떠한가 하는 것들을 여기 이제 좀 생각해 볼 필요가 И 있겠다는 поэтому 얘기입니다. стоит на основе этой главы подумать о мире, о человеке, о судьбе. 그 다음에 이제 3절부터 С 3 стиха 9절까지 한번 по 읽어보겠습니다. 9 читаем. С 3 по 9 стихи. И Сказал Господь Исаии: «Выйди ты и сын твой Шаар Ясуф навстречу Ахазу, к концу водопровода верхнего пруда, на дорогу к полю величию. И скажи ему: наблюдай и будь спокоен, не страшись, и да не унывает сердце твое от двух концов этих дымящихся головней, от разгоревшегося гнева Рецина и Сирьям и сына Ремалии. Сирия, Ефрем и сын Ремалии умышляют против тебя зло, говоря: пойдем на Иудею и возмутим ее, и овладеем ею, и поставим в нем царя сына Давиилова. Но Господь Бог так говорит: это не состоится и не сбудется, ибо глава Сирии Дамаск и глава Дамаска Рецин, а через 65 лет Ефрем перестанет быть народом. И глава Ефрема Самария, и глава Самарии сын Ремалии. Если вы не верите, то потому, что вы недостоверны». И продолжал бы. 자, 이게 이제 이때에 이제 이렇게 마음이 심히 백성들과 왕의 마음이 심히 흔들릴 때에 И в это время, когда у царя и у народа сердце сильно всколебалось, 하나님이 이사야를 통해서 그들에게 말씀하십니다. 애언하시는 거예요. Бог уже пророчествует им, да, через Исаию. 자, 이사야에게 아들 스알야숲과 함께 윈모 수도 그 세탁자의 밭 큰 길에 나가서 아하스에게 말하라는 거예요. Он говорит Исаии, чтобы он вышел, да, и рассказал Исаии, то есть выйди ты и сын твой Шаар Ясуф навстречу Ахазу к концу водопровода верхнего пруда на дорогу к полю Белинчи. 이사야가 가서 말하면 되는데 왜 아들 데리고 가서 말하라고 했을까요?
Можно было просто Исаию попросить, да, пойти, а почему он говорит, и сына возьми 미래에 твоего? 대한 하나의 예표입니다. 예표. Это как бы прообраз насчет будущего, 여기 прототип будущего. 스알 야숲이 아들 이름이거든요. Шиар Ясув – это имя сына. 이거는 남은 자가 돌아오리라 그 말이에요. Это означает остаток вернется. 그러니까 Что означает? 유다의 하나님이시기 때문에 이스라엘의 하나님이시기 때문에 유다의 하나님이시기 때문에 Поскольку это Бог Иудеи, 자, 적군이 쳐들어올지라도 даже если враги наступят, 여러 가지 어려움을 당할 수는 있지만은 они могут столкнуться с разными трудностями, 멸망 없어요. но погибели не будет. 이게 선민의 운명이거든요. Вот это судьба избранного народа. 그래서 스알 야숲 И Шиар Ясув 남은 자는 돌아오리라 그 означает 말이에요. остаток вернется. 그 연합군에 의해서 어떤 어려움을 당할지라도 Какие бы трудности, да, не были из-за вот этих союзнического войска, 하나님의 선택한 백성은 적은 수일지라도 끝까지 살아남는다는 것을 지금 보여주고 있는 но тем самым 겁니다. показывает, да, что это Божий народ, хоть и в меньшем количестве, но до конца Бог сохранит его, он не 그리고 погибнет. 외치라고 한 장소도 재밌어요. И также интересное место, где он должен это крикнуть, 윈못 수도 끝 세탁자의 밭 큰 길에 서서 возвести, да, это к концу водопровода верхнего пруда, 그러면 дорогу 여기 поле. 윈못이 있으면 아랫못도 있을 거 아니에요. А если есть конец 이것이 водопровода, то 이거예요. должен быть и начало. 예루살렘 성벽이 쳐져 있으면 Если, допустим, есть городская стена Иерусалима, 성벽 남쪽에 기혼샘이 있어요. 기혼샘. тогда к югу от этой городской стены есть источник Гихон. 그게 아랫못이에요. Это есть как раз нижний водопровод. 성 밖에 있는 기온섬에서 성 안쪽으로 물이 흘러 들어오는데 То есть вода из внешней стороны заходит во внешнюю сторону городской стене, 여기 течет. 지금 이게 지금 이제 이스라엘의 생명줄이 되는 거, 생명수가 되는 거잖아요. И эта вода, она играет огромную роль, это как бы жизнь, играет роль жизни для Израиля. 적군에게 아무리 포위되어도 Как бы они ни были окружены вот этими врагами, 이 생명수가 계속 공급이 되기 때문에 이스라엘은 물 걱정 안 하는 거예요. но поскольку эта вода жизненная, да, она будет без конца течь, и поэтому израильтянам незачем беспокоиться о воде. 이것도 마찬가지로 스알 야숲의 의미와 비슷합니다. Это 지금 как раз 장소 자체가. само название как раз очень схоже со смыслом имени Шар Ясу. 자, 그래서 저기 이제 И поэтому 아하스 왕에게 вот царю Ахазу, 너는 삼가하고 종용하라. потом скажи ему, наблюдай и будь спокоен. 너 왜 그렇게 흔들리느냐 그 말이에요. Типа, почему ты страшишься? Не страшись. 너 입 다물고 조용히 하나님이 어떻게 일하시는지 보라는 Просто 거잖아요. молчите и наблюдайте, как Бог будет работать. 자, 우리도 마찬가지예요. Это касается и нас. 크고 작은 어려운 일을 당할 때에 Когда мы сталкиваемся с большими или маленькими делами 우리는 какими-то, 너무나 쉽게 입으로 풀어내려고 그래요. очень легко мы хотим своим языком, наверное, да, решить эти проблемы. 그리고 재빨리 행동을 취하는 И 거예요. тут же прибегаем к какому-то действию. 사람으로서 이 문제를 풀어낼 수 있는 자가 누구일까 생각하고 즉시 그쪽에 도움을 И 청하는 сразу думаем, 거잖아요. какой человек может решить мне эту проблему, да, и тут же бежим в его сторону. 그런 일을 삼가하라는 거예요. То есть нужно как бы быть осторожным насчет 그리고 этого. 그런 일 삼가하고 조용히 기다려라. Просто наблюдай и тихонько жди, молча. 하나님 죽지 않았고 Бог же не умер. 하나님이 너희를 선택했고 너희를 다스리고 있지 않느냐는 이런 얘기거든요. И 지금. речь идет о том, что Бог же избрал вас, да, и Он как раз правит вами. 이게 이제 신약 시대에 사는 그리스도인들도 마찬가지로 하나님의 사람들이 흔히 하는 실수입니다. 이게. И только поэтому касается новозаветных христиан, да, вот как раз и Божий народ часто совершает подобные ошибки. 문제가 생기면 조용히 하늘을 바라보고 하나님께 기도하는 것이 아니라 Вместо того, чтобы, если случается какая-то проблема, да, молча взирать на небеса и ждать помощи от Бога, 사람들의 도움을 의지하려고 자꾸 해요. да, мы постоянно хотим полагаться только на человеческую помощь. 우리가 이거는 완전히 그 Это говорит о том, что 마음에 새겨두지 않으면 누구나 하는 쉽게 할 수 있는 실수입니다. если это мы не отложим глубоко в сердце, любой человек может совершить подобную ошибку. 이스라엘을 지키는 자는 누구예요? Кто же хранит Израиль?
유다를 지키는 자는 하나님이시거든요. Иудею как раз хранил Бог. 얼마나 많이 이런 얘기들을 하나님이 반복해서 하셨어요. Сколько много об этом часто говорил Бог. 문제는 눈에 보이지 않는다는 거죠. А проблема только в том, что это все было невидимо. 그러니까 눈에 보이는 도움을 구하는 И 거죠. потом человек ищет видимой 여기 помощи. 아하스가 그랬고 Вот Ахаз так 그 поступал. 성경에 И, 유다의 세 번째와 아사인가요? 아사. и третий царь Иудеи Аса. 아사가 적군 딱 쳐들어오니까 Вот когда враги наступали, 큰 나라에 가가지고 도와달라 он 그러잖아요. обращается к большому царству, да, и просит помощи. 그래서 하나님이 그 아사의 발이 병나게 해가지고 죽도록 И 하잖아요. Бог делает так, что у Асы заболевают ноги, и он погибает, умирает. 방향이 잘못됐어요. Уже направление было у Асы 힘 неправильно. 있는 나라를 의지하려고 했던 Он 거. хотел полагаться на сильное царство. 자, 비록 아사도 사실은 선한 왕인데도 그렇게 한 거예요. Хотя вот этот Аса считался благочестивым, хорошим царем. 아하스와는 품질이 달랐죠. Но Ахаз вообще по качеству был совершенно полностью нечестивым. 우리도 Также и мы, 거듭난 하나님의 자녀임에도 불구하고 несмотря на то, что мы рожденные дети Божии, 발이 다른 방향으로 잘못 갈 수 있다는 걸 항상 생각해야 всегда 돼요. должны помнить о том, что наши ноги могут направиться совершенно несуразное 그래서 место. 너는 삼가하고 종용하라 조용해라. Поэтому написано: наблюдай и будь спокоен. 그리고 뒤쪽에 보면은 И 이제 дальше читаем. 그런 말 있잖아요. 너는 낙심하지 말고 두려워하지 말고 낙심도 하지 Не 말아라. страшись, и да не унывает сердце твое, не унывает. 여기 이제 아람 왕 르신과 4절입니다. В 4 стихе. 아람 왕과 이스라엘 왕이 심히 노할지라도 И дальше, если разгорится гнев Рецина и Сириян, и сына Ремелиина, 두 부직갱이 그루터기에 불과하다. они являются только дымящейся головкой. То есть два конца этих дымящихся головней. 부직갱이 그루터기라는 거는 그냥 연기만 나고 있는 거예요. 연기만 나고 이제 실제로 불이 활활 타오르지 않는 거예요. Дымящиеся головни — это просто дым идет, да, на самом деле они не горят ярко, не разгорят. 즉 연합군이 강한 척을 하는 것은 연기가 나는 것이고 То есть это то, что союзнические войска, которые хотят наступать, они делают вид, что они сильные, на самом деле они как дым просто. 하나님 앞에서는 이건 아무것도 아니다는 거예요. И что перед Богом это совершенно ничто. 그래서 두 부직갱이 그루터기에 불과하다. Они только два конца этих дымящихся головней. 네 눈에 그 연합군이 어떻게 강하게 보일지라도 너는 두려워하지 말고 낙심할 필요가 없다. И как бы сильными они ни казались в твоих глазах, сильным войском, да, объединенным, но ты не страшись, не унывай, не бойся. 왜요? Почему? 하나님이 계시니까. Потому что есть Бог. 이스라엘 중에 하나님이 계시니까. 그러니까 너는 삼가하고 종용해야 될 뿐만 아니라 두려워하고 낙심도 하지 말라. В Израиле есть Бог, поэтому просто наблюдай, будь спокоен, не страшись и не унывай сердце твое. 그다음에 이제 5절에 В 보면은 5 стихе, 결국은 в итоге, 아람과 에브라임 왕, 즉 이스라엘 왕이 Сирия, Ефрем, то есть израильский царь, 모략을 꾸며가지고 они умышляют зло оба 유다를 쳐서 곤란하게 하자. и хотят наступить на Иудею, чтобы не дать им житья. 그리고 아하스를 왕위에서 끌어내리고 Значит, мы с трона снимем этого царя Ахаза 다부엘의 아들을 그 중에 세워 왕을 삼자. и поставим сына Тавиилова царем. 이렇게 계획을 세운 거예요. Вот такой план они замышляют. 왜? Почему? 아하스는 Потому что Ахаз, 아람적인 사람이었어요. я думаю, он был 아니, против, да, был 네. этого, как его, Сирии. 아람을 대적하는 사람이었어요. Он противился Сирии. 그러니까 아람 입장에서는 И поэтому с точки зрения сирийцев, 자기들과 친한 사람을 왕으로 세우고 싶은 거예요. они хотели, конечно, близкого по духу поставить царя. 그래서 다부엘의 아들을 왕으로 세우기로 한 겁니다. И поэтому они запланировали царем поставить сына Тавиилова. 다부엘이 누군지 성경에 나타나 있지 않아요. Но, к сожалению, в Библии не написано, кем является этот Тавиил. 그렇지만 이 다부엘은 Тем не менее, этот Тавиил, 하여튼 친아람적인 아람을 가까이 하고자 하는 이런 사람일 거예요. он был, скорее всего, тот, который хотел сблизиться с сириянами. 자, 유다는 아수르를 가까이 했고 Иудея, конечно, с Ассирией хотела сблизиться. 이스라엘은 아람을 가까이 했는데 Израиль хотел с Сирией сблизиться. 마치 그런 것과 같죠. Это
похоже с этим. 트럼프가 지금 이란을 쳤는데 Вот Трамп напал на Иран, 하메네이 죽이고 убили Хаменея, 누구 세우고 싶어요? и хотят кого поставить? 미국의 우호적인 사람을 된 지도자로 세우고 싶은 Тот, 거예요. который дружественно к Америке, да, вот такого человека хотят поставить лидером религиозным. 여기 똑같아요. И то же самое здесь. 여기 아람과 이스라엘이 Вот если взять вот Сирию и Израиль, 자기들에게 우호적인 사람을 왕으로 세우고 싶은 거예요. 반대하는 사람 말고. не врага какого-то поставить, а дружественного им царя хотят поставить. 이런 계략을 То 꾸몄는데 есть вот такой у них был замысел 7절에 보면은 в 7 стихе. 하나님이 말씀하시기를 Но Господь Бог так говорит. 이 도모가 서지도 못하고 이루지도 못할 것이다. Это не состоится и не сбудется. 이건 결단코 그거는 사람의 꾀에 불과한 것이지 하나님의 뜻이 아니다는 거예요. Это только замысел человеческий. Вообще тут нет воли Божией. 자, 그러면서 이제 И 여기 8절부터 이제 그런 얘기 나오잖아요. с 8 стиха говорится следующее. 아람의 머리는 다메섹이요. 즉 머리라는 말은 수도다 그 말이에요. 아람의 수도는 다메섹이고 Глава Сирии, то есть глава это столица Сирии Дамаск. 그리고 다마섹을 통치하는 사람은 르신이다 그 А 말이에요. глава Дамаска, то есть кто правит Дамаском, это Рецин. 그다음에 에브라임의 머리는 사마리아다. 에브라임의 수도는 사마리아인데 А вот столица как раз Ефрема, то есть Израиль, это была же Самария. 여기 에프라임이라는 말은 이스라엘을 얘기하는 겁니다. Под Ефремом имеется в виду Израиль. 그 Самария. 야곱의 10지파가 이스라엘을 형성했는데 에브라임이 주도적이었거든요. 가장 크고. Как раз 10 колен, да, вот и Якова, они были в этом Израиле, и как раз колено Ефрема было самым большим. 사마리아의 머리는 르말리아의 아들이다 그랬어요. И глава Самарии сын Ремалин. 이게 누구예요? 베가예요, 베가. 1절에 나와 있는 이스라엘 왕 베가. Ремалин это Факей как раз. 그런데 왜 하필 르말리아의 아들하고 이렇게 얘기를 했냐면 이건 인간적인 혈통을 이었다는 И 거예요. почему вот эти лица здесь приведены в 9 главе, что здесь имеется в виду, что по человеческому родству они хотели. 유다의 혈통, 유다 왕의 혈통과 이스라엘 왕의 혈통이 다르잖아요. То есть мы знаем, да, что по крови, да, вот это вот иудеи там и Израиль совершенно разные были колена. 이스라엘은 여로보암부터 시작해가지고 Израиль начинался 육신적인 혈통으로 쭉 왕이 이어진 по 거예요. человеческому родству, значит, начиная от Иеравама, 자, 그런데 были правители, 유다는 а Иудея, 다윗의 후손, 솔로몬, 르호보암 이렇게 하나님의 약속대로 혈통이 이어진 거거든요. правили, как Бог обещал, от колена Давидова. 그래서 Потом Раваама пошли. 그 인간적인 혈통, 인간이 세운 왕이라는 걸 강조하기 위해서 И что 르말리아의 아들이다. 아버지 이름을 얘기하고 그 왕의 이름은 여기 안 적었는데 2절에 베가라고 나와 있는 거예요. И чтобы подчеркнуть, что вот именно не по человеческому родству ставились, поэтому приводится пример сына Ремалиина. 그래서 65년 안에 에브라임이 패하여 나라를 이루지 못한다. 이스라엘의 멸망을 예언하고 있잖아요. А через 65 лет Ефрем перестанет быть народом, то есть предсказывается погибель Израиля. 자, 하나님이 이렇게 예언을 한 거예요. Вот так пророчествовал Бог. 그래서 65년 이내에 실제로 아람이 멸망하고 그 다음에 10년 뒤에 이스라엘이 멸망합니다. И реально через 65 лет пала Сирия, и потом Израиль падет. 그래서 아람이 멸망한 것이 BC 700 Падение Сирии было 732년이고요. в 732 году до 이스라엘이 Христа, 멸망한 게 BC а 722년이잖아요. падение Израиля еще раз, в 722 году до Рождества Христова. 그러니까 Поэтому 10년 먼저 아람이 먼저 망했고 сначала 그다음에 за 10 лет было падение Сирии. 이제 이스라엘이 затем 멸망할 것을 지금 얘기를 한 거예요. говорится о том, что и Израиль 그래서 падет. 이 말씀을 하고 실제로 65년인 이 안쪽에서 다 망해버린 거고 И как это было сказано, в течение 65 лет все это сбылось. Внутри была 자, 그다음에 погибель. 문자 그대로 이건 이루어진 거고 А буквально как и все это исполнилось. 10절부터 С 10 стиха 16절까지 по 읽어보겠습니다. 16. И продолжал Господь говорить к Ахазу и сказал:
Проси себе знамение Господа Бога твоего, проси или в глубине, или на высоте. И сказал Ахаз: не буду просить и не буду искушать Господа. Тогда сказал Исайя: слушайте же, дом Давидов, разве мало для вас затруднять людей, что вы хотите затруднять и Бога моего? Итак, сам Господь даст вам знамение: все дева в чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Иммануил. Он будет питаться молоком и медом, доколе не будет разуметь, отвергать худое и избирать доброе. Ибо прежде, нежели этот младенец будет разуметь, отвергать худое и избирать доброе, земля та, которой ты страшишься, будет оставлена обоими царями ее. 자, 여기 보면은요. 하나님께서 Итак, Господь, 65년 내에 이스라엘이 멸망한다고 얘기를 했잖아요. он говорил до этого, да, что в течение 65 лет будет падение Израиля, 720년 멸망하고 그 다음에 в 완전히 722 그 이스라엘 민족이 아수르 땅으로 전부 다 이주 정책, 이주해 가잖아요. 거기까지를 얘기한 겁니다. 65년이. значит, 멸망 в 및 течение 이주. до 65 года, значит, Израиль будет переселен в Сирию, 자, 그런데 시리아가 아니라 저기로 아수르로. Ассирию, извините, 예, 예. 그렇게 하고 и 이 일이 이루어질 징조를 보여주시겠다 그 말이에요. сказано, что я покажу знамение вот насчет этого, как это будет 근데 происходить. 아하스가 얼마나 악합니까? Насколько Ахаз был нечестивым, 나는 그런 징조 구하지 않겠다는 거예요. а я, говорит, не буду просить такого знамения. 나 그러면서 아주 신앙적인 척 И делает 표현하잖아요. вид, как будто он очень такой духовный, такой, использует 나는 выражение. 여호와를 시험하지 않겠다는 거예요. Не буду просить и не буду искушать, говорит 얼마나 Господа. 신앙적으로 들려. 나는 여호와를 시험하지 않겠다. звучит 하나님이 так духовно. 말씀하셨으니까 틀림없이 그렇게 될 거다 그 말이에요. Я не буду искушать Господа, потому что Бог так сказал, что и действительно так и будет. 이게 믿음에서 나온 말입니까? Но как вы думаете, эти слова были, исходили от веры его? 왜 구하지 않았을까? 징조를 구하지 않겠다 그랬을까요? Почему он не хочет просить знамения у Господа? 자기 나라가 자기가 다스리는 나라가 멸망한다는 애언인데 Это же пророчество о том, что его царство, которое он правит, оно падет. 그 애언 자체가 마음에 들지 않고 두려운 거예요. Но ему не нравится само это пророчество, ему страшно. 그러니까 나 징조 구하지 않겠다고 그런 Поэтому он 거거든요. говорит, я не буду просить этого знамения. 그러면서 신앙적인 이유를 딱 И 들먹거리잖아요. как бы причину 하나님을 приводит 시험하지 않겠다. духовно, что он не хочет искушать 근데 Господа. 열왕기하고 역대하를 보면은 아하스 마음에 무슨 하나님이 있어요. 완전히 우상에 빠진 Но когда мы 사람인데. читаем второй Паралипоменон и четвертое царство, там вообще речь идет о том, чтобы Ахаз поклонялся Богу. Он полностью 그러니까 был идолопоклонником. 신앙이 있는 척 형식을 취한 거예요. То есть он только делает вид, что у него есть вера. 이 악한 위선입니다, 사실은. Насколько это нечестивое лицемерие. 이사야가 И вот Исаия тогда, 다시 얘기하잖아요. он опять говорит, 다윗의 집이여 청컨대 들을지어다. слушайте же, дом Давидов. 왜 다윗의 집이라고 했을까요? Почему он говорит, приводит дом Давидов? 다윗과 하나님이 약속하셨잖아요. Потому что был завет между Богом и Давидом. 다윗의 씨로 왕을 삼겠다고 했잖아요. И сказано, что от семени Давида придет царь. 그리고 천년 왕국조차도 И тысячелетнее царство 다윗의 씨로 오는 분이 다스릴 거라고 얘기를 했잖아요. этим царством будет править тот, который придет от семени Давидова. 자, 그러니까 아하스에게 너는 다윗의 집 사람이지 않느냐 지금 그 Поэтому 말이거든요. Ахазу говорится, слушай же, ты же ведь дом Давида. 너 하나님 말씀 들어라. Ты должен слушать, что говорит Бог. 너희가 사람을 괴롭게 하고 그것을 작은 일로 여겨서 또 하나님을 괴로우시게 하느냐. Разве мало для вас затруднять людей, что вы хотите затруднять и Бога моего? 그러니까 아하스의 우상 숭배로 말미암아서 많은 사람들이 괴로웠고 Насколько люди находились в затруднении из-за Ахаза, его идолопоклонства, 왜냐하면 적군의 침략까지 지금 눈앞에 있으니까요. потому что они буквально перед тем, что будут наступать враги. 근데 우상을 숭배했던 것은 하나님을 가장 괴롭게 한 거였거든요. А вот когда они поклонялись вот этим идолопоклонствам, тем самым сильно затрудняли прежде всего Бога. 그래서 아하스는 하나님께 잘못했고 그리고 사람들에게도 잘못한 Поэтому 거예요. Ахаз не только перед Богом провинился, но и перед людьми. 그러니까 이제 하나님께서 И тогда Господь 네가 сам, 징조를 구하든 구하지 않든 ладно, будешь ты просить о знамении или нет, 주께서 친히 징조를 너에게 주실 것이다. но сам Господь даст вам знамение.
그러면서 И 14절에 в 14 стихе 주께서 сам Господь 뭐라, даст вам 처녀가 잉태하여 아들을 Всё. 낳을 것이요 все дева во чреве примет и родит сына, 그 이름은 и нарекут 임마누엘이라 ему 하리라. имя Иммануил. 자, 이거 지금 임마누엘하고 이 아하스 상황이 잘 안 맞잖아요. Вот Иммануил, да и Ахаз, какая-то несуразица, 왜 кажется, да? 난데없이 임마누엘이 Почему 나오는 это вдруг 거예요? упоминается тут Иммануил? 최종적인 구원을 하나님께서 예수 그리스도를 통해서 하시겠다는 얘기거든요. 이스라엘의 구원을 이루겠다는 Здесь говорится о 얘기거든요. том, что 애언입니다. последнее спасение Израиля, да, это совершится через того, который родится, это будет Иммануил. 왜냐하면 이 말씀이 А почему это слово 마태복음에 인용이 되어 от Матфея 있잖아요. цитируется, да? 마태복음 1장 23절에 보면은 В первой главе от Матфея, 23 стихе. 자, 인용되어 있습니다. 똑같이. Точно такая же, да, вот те же слова тут. 자, 주께서 22절에 선지자로 하신 말씀을 이루었다는 거예요. 예수 그리스도의 탄생으로. В 22 стихе. А все сие произошло, да сбудется реченное Господом через пророка, да? 자, Что эти слова сбудутся через рождение Христа. 자 21절에 В 보면은 21 стихе. 마리아가 아들을 낳을 것인데 Мария родит сына, 그 이름을 예수라고 하라. и наречешь имя ему Иисус, 그가 자기 백성을 저희 죄에서 구원하실 자이심이라. ибо он спасет людей своих от грехов. их. 아하스와 유다의 죄가 아무리 많을지라도 Какие бы ни были большими, да, вот грехи Ахаса и Иудеи, 하나님이 육신을 입고 이 땅에 오신 예수 그리스도를 통해서 모든 죄를 사하실 것을 지금 선포를 한 но 겁니다. тут провозглашается, то, что Бог через Иисуса Христа, когда Он придет воплоти на эту землю, Он спасет своих людей от грехов их. 이렇게 된 것은 22절에 보면은 И то, что все сие произошло в 22 하나님께서 стихе, 선지자로 하신 말씀을 이루기 위해서다. 이사야 선지자한테 한 말씀을 실제로 이루는 것이다. что сбылось, вот реченное Господом через пророка Исаию. 그러면서 임마누엘 애언이 나오잖아요. И идет пророчество об Емануиле. 여러분 성경 해석할 때에 А когда идет толкование Писания, 이사야 성경 7장 14절에 임마누엘이라는 말이 나왔을 때에 когда мы читаем, да, в 7 главе Исаии, в 14 стихе об Емануиле, 이때 문맥이 중요하지만 здесь, конечно, важен контекст, 성경 해석에서 문맥보다 더 중요하고 앞서는 것이 인용입니다. 인용. но мы знаем, да, что Писание, чем пояснять через контекст, важнее намного, когда идет цитирование. 그래서 напрямую. 신약 성경에서 그 구조를 끌어다가 예수 그리스도에게 딱 적용을 시키고 있잖아요. И вот в Новом Завете как раз берется, цитируется от Исаии, и идет пророчество о рождении Христа. 이것이 문맥보다 앞선 인용이거든요. 예, 이건 예. 확증입니다. Здесь уже подтверждается четко, да, поэтому мы говорим, что чем контекст, важнее сама цитата. 문맥이 맞거나 안 맞거나가 중요한 게 아니에요. 이럴 아, 때는. В таких случаях это не важно, да, вот правильно толкуется контекст или нет. 성령께서 그것은 바로 예수에 대한 것을 애언한 것이라고 명확하게 확증하고 있잖아요. Тут Дух Святой четко, да, подтверждает, что идет пророчество именно об Иисусе Христе. 제가 왜 이걸 얘기하냐면 Почему я об этом говорю? 그 다음 절들을 읽어보면 되게 이상하거든요. потому что 되게 어려워요. следующие стихи, если читать, очень трудно для 자, 보세요. восприятия. 임마누엘 애언을 했잖아요. Смотрите, пророчество о Иммануиле 그 сначала 다음에 было. Затем, 15절에 в 보면은 15 стихе, 악을 버리고 선을 택할 줄 알 때에 미쳐서 버터와 꿀을 먹을 он 것이라. будет питаться молоком и медом, доколе не будет разуметь, отвергать худое и избирать доброе. 악을 버리고 선을 행한다 그럴 때 보통 이스라엘 사람들은 2살에서 한 3살쯤으로 봅니다. Вот отвергать худое и избирать, это какого возраста дети могут? От 2 до 3, так считают израильтяне. 근데 버터와 꿀을 먹는다 무슨 말이에요? Правда, тут у нас не масло, а молоком и медом, что означает питаться? 왜? 임마누엘이라 그랬어요. Потому что сказано Емануил до 하나님이라 этого, 그랬어요. 하나님. что это сам Бог. 하나님이 함께 하신다 То 그랬거든요. есть Бог с нами. Иммануил. 아이가 태어나는데 하나님이 함께 한다. 즉 하나님이다 그랬는데 Родится младенец, и Бог будет с ним, то есть это сам Бог. 하나님이기만 한 것이 아니라 사람이기도 해야 돼요. Он должен быть не только Богом, но должен быть еще и человеком. 속죄를 Да? 위해서는 Для 속죄, 죄를 для 용서받고. искупления, для прощения 그러니까 грехов. 사람이라는 증거가 뭐예요? А что является доказательством, что он еще и человек? 아이가 버터와 꿀을 먹는다예요. 이게 그래서 사람이 아니면 할 수 없는 Чтобы 일이거든요. ребенок питался молоком и медом, это же человек только может
питаться. так 이해되셨습니까? Понятно, да? 왜 버터와 꿀을 먹는다는 얘기가 Почему 나왔냐면 вдруг тут говорится о молоке и меде? 하나님이지만 Хоть и Бог он, 사람이라는 거를 지금 Но 강조하기 위해서 이렇게 나온 и 거예요. человек. Вот это подчеркивается, поэтому упоминается молоко и мед. 근데요 16절에 Но 보면은요. в 16 стихе 대저 이 아이가 악을 버리고 선을 택할 줄 알기 전에 너의 미워하는 두 왕의 Ибо прежде, 땅이 нежели этот 패한 바 младенец будет 되리라. разуметь, отвергать худое и избирать доброе, земля-то, которую ты страшишься, будет оставлена обоими царями ее. 이 절에 나오는 아이는 누구예요? А здесь младенец, что означает, кого имеет в виду? Имеется в виду? Кто имеется в виду в этом 얼른 16 стихе? 보면은요. На первый взгляд, 아이가 태어나는데 임마누엘이라고 했잖아요. 임마누엘인 것 같이 보여요. вот мы же буквально недавно читали, что вот младенец и Иммануил, и кажется, что речь идет тоже тут о 더군다나 뭐 Иммануиле. 저기 뭐 Да. 버터와 꿀을 먹는다는 말까지도 뭐 비슷하니까 Тем более тут как раз опять идет речь. 뭐 아니 선을 행하고 악을 что 버리며가 같은 말이잖아요. отвергать 같이 худое и 인용이 돼 доброе, 있잖아요. тоже что-то схожее. 근데 이 아이는요. Но этот младенец, 임마누엘이 될 수가 없어요. он не может стать Иммануилом. 왜냐하면 Почему? 이 아이가 그러니까 2-3살쯤 됐을 때에 택하기 전에 Значит, когда ребенку где-то 2-3 года, 너의 미워하는 두 왕의 땅이 패한 바 되리라. 이렇게 돼 있잖아요. 16절에. который ты страшишь, земля-то, которой ты страшишься, будет оставлена обоими 여기 두 왕이 царями. 누구예요? А тут два царя, это кто? 아람 왕하고 이스라엘 왕 베가를 얘기하고 있거든요. Это как раз на фоне, вот речь идет о сирийском царе, да, и израильском царе. 그러니까 이 구절을 여기 좀 어려운 데인데 이렇게 봐야 돼요. Это сложное место, но давайте вот так рассматривать. 14, 15절은 예수를 얘기하는 거예요. 14, 15절은. 14-15 стихи, они говорят об Иисусе, 자, 그 다음에 16절은 а 16 стих 예수를 임마누엘 예수를 가리키는 것처럼 보이는데 кажется, что речь идет об Иисусе и Иммануиле, 예수를 가르치지 않는다는 증거가 뭐예요? но что является доказательством, что на самом деле не об Иисусе идет речь, 아람 왕하고 что 이스라엘 왕이 패할 것이다라는 애언이 붙어 있는 что 거예요. 이 아이 때에. пророчество, вот в это время, да, пророчество как раз прикреплено, что в это время будет оставлено обоими царями. 예수님은요 한 700년 뒤에 이 땅에 오시거든요. А ведь Иисус Христос, он же спустя 700 лет родится. 그래서 두 왕이 потом. 패한다는 이 말 때문에 이 아이가 И 누구냐면 поэтому из-за этой фразы, что будет оставлено обоими царями, речь идет о каком младенце? 이사야의 아들이에요. Это сын Исаии. 그러니까 сын 임마누엘 이사야. 애언하고 이사야의 아들하고 이렇게 태어나는 것이 그 같은 둘을 붙여서 얘기를 한 겁니다 지금. Значит, параллельно идут два пророчества, что родится Иммануил, это будущий Господь, и еще также, что родится сын Исаии. 누구예요 이름이? И как его зовут? Этого 8장에 나와요. сына? 마할살렐 하스바스를 얘기하는 거예요. Как раз то, что написано в 8 стихе. 마할살렐 하스바스 8장 8장에 3절에 아니고? 8장 3절에 8 главе 8장 3 3절에 3 стихе вот упоминается, 네가 아들을 낳을 что 것인데 родится сын, 마할살렐 하스바스라고 이름을 지어라. и нареки ему имя Магершила Ахашбас. 이건 또 무슨 말이에요? А это что означает? 노략이 아주 신속하게 이루어질 것이다. 침략이. А вот эта вот атака, нападение, в быстрое время решит, то есть состоится. 그렇지만은 이 계획이 완성되지 못할 것이다. Но, тем не менее, вот этот план не совершится, не исполнится. 오히려 두 왕의 나바로 땅이 멸망할 것이다. 지금 이렇게 Этих 돼 있는 двух 거예요. царей ожидает погибель. Вот о чем. 이해되셨어요? Понятно, да? 자, 그러니까 여기 지금 사실 그냥 아무 생각 없이 읽으면은 전부 다 같은 한 아이로 이렇게 보인단 Конечно, если 말이에요. бездумно читать, кажется, что речь идет об одном младенце. 그래서 제가 처음에 이사야서를 얘기를 할 때 Поэтому в самом начале, когда я говорил о пророчествах Исаии, 이사야의 두 아들을 통해서 하나님의 뜻을 밝히셨어요. что через двух сыновей Исаии Бог показал волю свою. 이렇게 이스라엘 역사 이렇게 말할 수 있어요. И можно так говорить об истории 유대인의 Израиля. 역사죠. Это история иудеев. 마할살렐 하스바스. Если, значит, упоминается Магер Шела Хашбас, 하나님의 심판으로 그들이 철저하게 이렇게 что означает, что 고통받잖아요. будет суд Божий, они 여러 민족을 통해서 불순종함으로써. подвергнутся огромным трудностям из-за своего непослушания. 그렇지만 многие 이스라엘에 народы. 대한 하나님의 뜻은 남아 있어요. Но воля Божия насчет Израиля, она все равно осталась, 남은 자가 돌아오리라. 스할 야숲. что остаток вернется. Вот это 스할 как раз 야숲이라는 말이잖아요. Шеар Ясуф, имя второго сына. 이해되셨죠? Понятно? Да? 그러니까 이스라엘의 역사를 이렇게 이해하면 돼요.
И нужно- 마할살렐 하스바스인데 스알 야수비당. Поэтому об истории Израиля вообще можно сказать двумя словами. Упомянуть вот это имя Магер Шилал, да, но все равно речь будет преобладать Шар Ясуф, то есть остаток спасется. 그러니까 이사야의 두 아들의 이름을 통해서 이스라엘 전체 역사를 요약할 수 있다는 Можно в 겁니다. кратком виде рассказать об истории Израиля через двух сыновей Исаии. 로마서 9장에도 Также в 9 главе к римлянам 남은 자가 구원을 받는다고 돼 있잖아요. 남은 остаток 자만 спасется, 구원을 да, там 받는다. написано, только остаток 그래서 спасется. 남은 자의 역사예요, 이스라엘의 И поэтому 역사는. говорит, что история Израиля – это история остатка. 그래서 여기 지금 조금 14, 16절이 조금 어려운데 이거 16 стих вот этот представляет какую-то трудность в плане понимания. 이사야의 아들로 이 아이를 보면은 문제가 Но 없습니다. проблем не будет, если будем рассматривать, кажется, это младенца, сына Исаии. 자, 그래서 За кем? 결국은 В 이제 итоге. 17절 한번 읽어보죠. Прочитаем 17 стих. Но «Идет Господь на тебя и на народ твой, и на дом отца твоего дни, какие не приходили со времени отпадения Ефрема от Иуды, наведет царя ассирийского». 이제 아수르 왕이 오는 거예요. 아수르 Теперь 왕. уже придет царь ассирийский. 자, 18절부터 끝까지 한번 읽어봅시다. Читаем с 18 стиха и до конца. И «И будет будет в тот день, даст знак Господь мухе, которая при устье реки Египетской, и пчеле, которая в земле ассирийской, и прилетят, и усядутся все они по долинам опустелым, и по расселенным скал, и по всем колючим кустарникам, и по всем деревам. В тот день обреет Господь бритву, нанятую по ту сторону реки, царем ассирийским, голову, волоса на ногах, и даже отнимет бороду. И будет тот день, кто будет содержать корову и 2 овец, по изобилию молока, которое они дадут, будет есть масло. Маслом и медом будут питаться все оставшиеся в этой земле. И будет тот день, на всяком месте, где росла 1000 виноградных лоз, на 1000 серебряников будет терновник и колючий кустарник. Со стрелами и луками будут ходить сюда, туда, ибо вся земля будет терновником и колючим кустарником. И ни на одну из гор, которые расчищались борозниками, не пойдешь, боясь терновника и колючего кустарника. Туда будут выгонять волов, и мелкий скот будет топтать их». 자, 여기 이제 아하스 왕에 대해서 쭉 얘기를 하고 나서 После того, как было сказано о царе Ахазе, 임마누엘의 징조를 줄 거라고 얘기를 했어요. было сказано, что будет знамение дано. 이건 Иммануила. 하나님이 직접 주신 거예요. 아하스가 구한 게 아니에요. А об этом не просил Ахаз, да, сам Бог дал это знамение. 그래서 이사야에게도 아이가 태어나는 것이 징조입니다. 징조. И это знамение как раз то, что и у Исаии тоже рождается сын. 즉 이스라엘과 아람이 멸망하는 징조가 되는 Это 거예요. знамение, что касается погибели Израиля и Сирии. 17절에 보면은 В 17 стихе 하나님이 에브라임이 유다를 떠날 때부터 그랬죠. в те дни, когда не приходили со времени отпадения Ефрема от Иуды, 이게 언제예요? это когда было? 언제 그 이스라엘이 유다를 떠났습니까? Когда Иудея отпала от Израиля, 여로보암 때, 여로보암 это во 때. времена царя Иеровама. 그러니까 여로보암 때부터 Начиная с этого Иеровама, 너희가 독립해서 지내오던 동안에 значит, вы отделились самостоятельно, да? 이런 큰 고통의 날을 만나보지 못했을 것이다 그 말이에요. С этого дня вы никогда не встречались с такими огромными трудностями, 그래서 с 이스라엘 скорбями. 백성하고 이스라엘 백성과 유다 집에 임하게 하리니 아수르 왕이 올 것이다는 거예요. 아수르가 침략해 들어올 것이다 그 말이거든요. И также говорится о том, что Бог наведет царя ассирийского, да, то есть ассирийцы нападут. 그래서 에브라임이 유다를 떠났기 때문에 결과적으로는 아수르에 의해서 멸망당하게 될 것이다 그 말이에요. Поскольку 지금. Ефрем отпал от Иуды, то есть Израиль отпал от Иуды, да, и поэтому наведет Бог царя ассирийского, будет падение из-за этого царя, из-за этих Ассирии. 근데 왜 아하스의 백성과 아하스 아비 집에 또 재앙이 임한다 그랬어요? 보지 못한 날이. А почему опять будет вот это вот бедствие, день, когда 자. в 17 стихе? 이스라엘이 멸망해요.
Вот Израиль действительно падет. 근데 유다도 고통을 당해요. Но Иудеи пройдет 자, через 무슨 얘기냐면 трудности. То есть о чем 결국은 идет речь? 이스라엘은 멸망시키고 То есть будет падение Израиля 우상 숭배로 말미암아서 из-за идолопоклонства, 유다는 징계를 받는 거예요. 이웃이- 아수르에 의한. будет только наказано через Ассирию. 자, 그래서 И поэтому 그날에 하나님이 и будет тот день, 애굽 하수에서 먼 파리를 부른다. даст знак Господь мухе, которая при устье 여기 реки 파리는 애굽 Египет. 군대를 얘기하는 거예요. Под мухой имеется в виду египетское войско, 아수르 군대는 벌로 지금 얘기하고 있습니다. а про войско ассирийское это пчела. 그래서 유다 땅 모든 것을 쳐들어오게 될 것이다. То 그 есть они 말입니다, вот 지금. нападут как раз на всю землю иудейскую. 그래서 수많은 사람이 죽게 되는 И огромное 거예요. количество людей погибнут. 그래서 여기 이제 20절부터 그 끝까지는요. Поэтому 20절부터 특히 22절까지는요. с 20 по 22 стихи 아수르 왕이 이스라엘을 멸망시키고 유다 사람들에게도 매우 유다 사람들이 힘들게 하는데 Израиль падет из Ассирии, и это достанется также и народу Иудеи. 머리털 발털을 밀어버린다. 수염도 깎아버린다. И поэтому тут сказано, что день обреет Господь бритвой нанятую по сторону, и волоса на ногах, и отнимет бороду, голову. 나중에 그 이스라엘 사람들이 항상 하나님께 징계받을 때 보면은요. Каждый раз, когда мы видим, как Бог наказывал Израиль, 그 재미있는 표현이 있어요. вот есть интересное выражение. 머리도 깎아버리고 이 수염도 волоса, 다 깎아버린다 И 그래요. бороду всю отстрижу. 이 말이 항상 따라오거든요. Всегда вот сопровождается вот этой фразой про волосы и 이사야 про бороду. 성경 3장에서도 또 이 말이 나오거든요. Также Исаии, 3 главе об этом говорится. 자, 그러니까 여러분 그 Поэтому 2차 세계 대전 때 во время Второй мировой войны, 아우슈비츠 수용소에서 вот 유대인들을 모았을 때에 когда в концлагере Освенцим собрали евреев, 머리가 없잖아요. 전부 다 ну, 머리털이 они все 없잖아요. обревали, да, волосы, 전부 다 머리털 головы, 다 밀어버렸거든요. выстригали 그러니까 им все 하나님이 волосы. 이스라엘을 징계할 때 겉으로 드러나는 그 모습 중에 하나가 머리털을 밀고 이게 굉장히 부끄럽고 수치스러운 거거든요, 사실은. А когда выстригали волосы, на самом деле это как бы это символ как бы стыда какого-то, позора, да? 아니, 그렇잖아요. И поэтому- 머리가 여자가 머리가 없다. Представьте, что у женщин нет волос, 남자가 수염이 а 없다. у мужчин нет бороды. 옛날 시대에는 그건 굉장히 수치스러운 거예요. Сейчас-то это, а раньше это вообще считалось позором. 요즘 그저 아주 뭐 젊은 사람들이 검정 옷 입고 머리까지 다 깎고 이렇게 다니는데 그게 좋다고 하고 다니는지는 모르겠는데 그게 사실은 하나님의 백성들에 대한 징계일 때 나타나는 겉모습입니다. Сейчас молодежь бездумно тоже обревает волосы, да, черной одежде, там считается какой-то тренд какой-то у них. Но на самом деле это же признак, показатель, как Бог наказывал свой народ. 21절, 22절에 В 보면은 21-22 стихах 먹을 것이 많은 것처럼 보이잖아요. кажется, что обилие еды, да, 근데 изобилие. 사실은 반대 А 얘기입니다. на самом деле здесь обратный смысл. 많은 사람이 죽었기 때문에 Поскольку многие люди погибли, 젖이 많이 남고 много молока остается, 버터가 먹을 사람이 없어서 많이 남은 거예요. и некому есть масло, поэтому 그래서 и масло в изобилии. 남겨진 사람들은 넉넉하게 버터와 빵을 먹을 것이다 이 말이거든요 지금. Это означает, что оставшиеся в этой земле будут в изобилии питаться и маслом, и медом. 자, 그리고 на서 땅이 어떻게 돼요? И будет что с землей тогда? 포도나무 1000그루가 은 1000개의 가치 있는 포도원인데 На всяком месте, где росла 1000 виноградных лоз, на 1000 серебряников, 거기는 가시와 엉겅퀴가 나버리는 거예요. будет терновник и колючий кустарник. 그리고 나서 나중에는 А потом уже 그것이 이제 사람들이 사는 곳이 아니라 경작하는 곳이 아니라 짐승들이 들어가서 사는 이런 땅이 돼버릴 정도로 황폐해져 버릴 것이다 그 это 말이에요. будет полностью опустошенная земля, не обрабатываем людьми, да, будут там только находиться животные, 그래서 колючий кустарник и терновник. 7장은 이스라엘의 멸망, 아수르에 의한 이스라엘의 멸망과 유다의 징계를 얘기하고 있는 겁니다. И поэтому 장차 здесь 7 이렇게 될 глава 것이다. говорится, идет пророчество, что в будущем будет падение Израиля через Ассирию 그래서 и падение и наказание Иудеи. 유다는 나중에 바벨론에 의해서 Но 멸망하잖아요. мы знаем, что Иудея потом будет наказан через Вавилон. 자, 그래서 그런 내용들이 담겨져 있고 Вот это содержание в 7 이게 이제 главе. 우리가 읽었던 8장 1절부터 4절까지의 내용하고 연결이 돼 있는 거예요. И это связано, там идет дальше вот это, взаимосвязано с то, что написано в 8 главе с 1 по 4 стихи. 하나님이 큰 판에다가 너는
사람들이 통용하는 문자로 마할살렐 하스바스라고 써라. Вот тут написано, что вот напишите вот это большими буквами слово Магер Шилал Шхаш Бес. 그래서 이 노략이 아수르의 침략이 아주 급히 이루어질 것이다. 신속하게 이루어질 것이다라는 것을 지금 얘기한 Тем 겁니다. самым говорится о том, что вот это нападение Ассирии случится вот-вот, скоро. 그래서 거기 4절에 보면은 В 4 стихе 다메섹, 아람의 재물하고 사마리아의 노략물이 다 아수르 왕 앞으로 옮겨질 것이다. 이렇게 지금 얘기하고 있는 겁니다. говорится о том, что богатство Дамаска и добычи самарийские понесут перед царем ассирийским. 이게 이제 7장의 예언입니다. Это пророчество тоже должно относиться к 7 главе. 그래서 여기 보면은 아하스 왕의 어리석음이 뭐냐면은요. И неразумие или глупость царя Ахаза в чем заключалась? 첫 번째 어려움이 닥쳤을 때에 Во-первых, когда они столкнулись с трудностями, 마음이 они в сердце, 숲의 나무처럼 흔들리고 또 흔들린 사람이라는 они 거예요. как колеблются от ветра дерева в лесу. Вот такие сердца у них сколебались. 이게 첫 번째 문제고요. Первая проблема в этом заключалась. 두 번째 어리석은 거는요. Второе неразумие было в том, 징조를 구하라고 하니까 나는 구하지 когда 아니하겠나이다. сказал, да, проси себе знамение у Господа, он сказал, я не буду просить. 하나님께 구하지 않는 어리석음. Это глупость, когда не просят у Господа. 그 다음에 세 번째 어리석은 거는요. Третье неразумие его заключалось. 13절에 있는 것처럼 как написано. 사람을 괴롭게 하고 하나님을 괴롭게 한 것. То, что в 13 стихе затрудняли людей и затрудняли Бога. 그래서 우리가 한 가지 알아야 될 것은 Что мы должны знать об одном, 우리 앞에 어떤 일이 닥치더라도 с чем бы мы ни столкнулись, 삼가하고 조용하라. вы наблюдайте и будьте спокойны. 입술로 먼저 까발리지 말라는 Не 거예요. надо словами 뭐든지 что-то тут же говорить, да? 먼저 하나님과 대화하라고 말이에요. Прежде 먼저. всего, пообщайся с Богом. 그러면 내가 무엇을 말하고 어떻게 행해야 될지 금방 알게 И 되거든요. тогда я тут же буду знать, что мне сказать и как поступить. 근데 사람에게 말하는 쪽으로 빨라버리면 항상 실수합니다. Всегда мы ошибаемся, когда мы быстро на то, чтобы сказать что-то человеку. 자, 그다음에 Так? 그리고 어떤 일이 있어도 두려워할 것이 아니고 낙심할 필요도 없다는 Что бы 거예요. ни случилось, не нужно страшиться и не унывать. 시편 61편에 В 보면은요. 61-м псалме, 내 영혼이 잠잠히 하나님만 바라며 что душа моя как бы молча взирает только на Господа, 나의 구원이 그에게서 나는도다. потому что спасение мое от Него исходит. 거기 한번 봐볼까요? Давайте 10편. вспомним. Псалом 61. 10편 61편. 네, 10편 61편 2절에 보면은요. Во втором стихе 61-м псалме, 2절 한번 읽어보죠. давайте читать. «Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасение мое». 나의 구원은 하나님께로만 납니다. Спасение только от Бога. 그래서 거기 Моё. 3절 읽어보면은 И в 3 стихе читаем. «Только Он твердыня моя, спасение мое, убежище мое, не поколеблюсь более». 그러니까 내가 크게 요동하지 않는다 그랬어요. 하나님을 생각할 때에. Когда подумаю о Боге, я не поколеблюсь более. 왜? Почему? 사람은 아주 연약한 존재예요. Человек вообще очень слабое существо. 사람은 그 4절에 보면은 넘어지는 담과 흔들리는 울타리 같은 존재다 그 말이거든요. И человек, как написано в 4 стихе, как наклонившаяся стена, как ограда пошатнувшаяся. 그다음에 6절에 보면은 В 6 стихе читаем. «Только в Боге успокаивайся, душа моя, ибо на Него надежда моя». 자, 여기도 마찬가지예요. 7절까지요. 7. «Только Он твердыня моя и спасение мое, убежище мое, не поколеблюсь». 자, 여기 보면은요. 이제는 내가 하나님을 의지하니까 나는 요동하지 아니하겠다 그랬죠. Теперь написано, да, поскольку я полагаюсь на Бога, я теперь не пошатнусь, 처음에는 어땠어요? то есть не поколеблюсь. А вначале как было? 3절에는 크게 요동했어요. В 3 стихе, да, сильно поколеблется. 근데 하나님 의지하니까 Он сильно колебался. 이제 크게라는 말이 없어요. 그냥 요동하지 않는다. 잠잠해진 В 거죠. 3 написано «не поколеблюсь более», а когда полагаешься на Бога, все уже успокаиваешься. Просто не поколеблюсь. 그래서 Написано 어떤 в 7 경우든지 стихе. 우리는 구절의 태도를 취해야 됩니다. 어떤 경우든지. И поэтому в 구절의 любом 태도. случае мы должны принимать позицию, описанную в 9 стихе. Народ
Надейтесь на Него во всякое время, изливайте пред Ним сердце ваше. Бог нам прибежище. 하여튼 시시때때로 하나님을 의지하라. Во всякое время полагайся на Господа, надейся на Него. 하나님이 우리의 유일한 피난처가 Потому 되시는 что Бог 거예요. нам прибежище единственное. 이사야 성경 우리 본문 7장 가보면은요. В 7 главе возвращаемся к Исаии. 이사야가 아하스에게 얘기하는 거예요. Вот когда Исаия говорит Ахазу, 11절 한번 읽어봅시다. 11 стих читаю. Проси себе знамение у Господа, Бога твоего. Проси или в глубине, или на высоте. 여기 깊은 데서든지 높은 데서든지 구하라는 거예요. 어떤 처지에서든지 하나님께 구하라는 겁니다. Проси или в глубине, или на высоте, в какой бы ситуации ты ни находился, но проси у Господа. 이게 우리의 이제 태도죠. 기도보다 더 좋은 건 없어요. Такая позиция у нас. И самое лучшее – это молитва. 자, 그래서 역대하 7장 14절. Второе Паралипоменон. 7장 14절 7 보시면 глава, 14 стих. Второе Паралипоменон, 7:14. Читай. «И смирится народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться, и взыщут лица моего, и обратятся от худых путей своих, то я услышу с неба, и прощу грехи их, и исцелю землю их». 자, 여기 하나님의 백성이 Народ Божий, 악에서 떠나서 겸손하게 하나님께 기도를 하면 если отойдет от зла, да, от чести, от худых путей своих, 하나님이 들으신다는 и 거예요. будет в смирении взывать Господу, молитве, 그리고 Бог 죄를 услышит 용서하시고 그 땅을 고친다. и простит грехи, еще исцелит землю. 자, 이거 하나님이 항상 하신 약속의 말씀이거든요. Эти слова обещания, то, что Бог всегда делает. 그래서 죄에서 исполняем. 떠나서 겸손한 마음으로 하나님께 구하는 거예요. То есть 죄에서 떠나서. Отпрощаемся от греха и со смирением обращаемся к Богу в молитве. 그래서 기도하는 사람이 하나님이 가까이 계신다는 것을 알게 됩니다. Человек, который молится, он знает все же, да, что Бог рядом с ним. 그리고 기도하는 사람이 어떤 고난 중에서도 평안함을 누립니다. Поэтому, если человек умеет молиться, да, в любой трудности, он будет испытывать мир и покой. 기도할 때에 양심이 밝아지고 죄가 드러나는 거예요. Когда человек молится, да, совесть становится светлой, и грехи уже четко видны. 그러니까 하나님께 기도할 때 하여튼 우리는 밝아질 수 있습니다. То есть мы можем просветляться, наверное, когда молимся Богу. 그리고 기도할 때에 마귀의 시험을 이겨낼 수 있는 И когда мы 거예요. молимся, можем преодолевать искушение дьявола. 그래서 우리에게도 어떤 상황이 주어져도 Поэтому также и мы, в какой бы ситуации ни оказались, 눈에 보이는 것 때문에 из-за 눈에 보이는 것 때문에 видимого, да, нашим глазам 마음이 요동하는 не 것은 будем 믿음이 연약한 것의 колебаться 증거입니다. в сердце, иначе это доказательство, что у нас слабая вера. 항상 그리스도인이 담대함을 잃지 말고 이 땅에 살아가야 돼요. Конечно, христиане, живя на этой земле, никогда не должны как бы терять дерзновений, смелость. 여호수아와 갈렙이 다른 사람들과 달랐잖아요. Вот Иисус Навин и Халев, они отличались от других людей, да? 그리고 이스라엘 주변에 강대한 국가들이 많았지만은 결코 그들을 두려워하지 말라고 하나님은 얘기하셨습니다. И хотя Израиль окружали сильные царства, но Бог всегда говорил не бояться их. 기드온이 미디안과 전쟁할 때에 Когда Гедеон сражался с мадианитянами, 두려워 떠는 자들은 떠나라고 얘기를 했어요. было сказано, кто боится, находится в трепете, страхе, чтобы они отошли, 그러니까 не участвовали. 3만 군대 중에서 2만이 떠났잖아요. 1만이 남았잖아요. Войско насчитывало сначала 30 тысяч, потом осталось 10 тысяч. 1만 중에서도 결국은 최종적으로 300 용사가 Из 주님의 일을 10, 이루잖아요. потом еще сократилось, только 300 бойцов оказались пригодными для сражений. 잠언 29장 25절에 보면은 Притча 29-25. 사람을 두려워하면 올무에 걸리게 된다. Кто боится Бога, попадет в капкан или в сеть какую-то. 근데 여호와를 의지하는 자는 안전하리라 Но 그랬습니다. полагающийся на Господа будет в безопасности. 그래서 사람 의지하는 습관을 버려야 됩니다. 우리가 신앙생활할 때. Живя духовной жизнью, мы должны расстаться с этой привычкой, да, полагаться на людей. 이게 신앙생활의 아주 Это 크고 중요한 교훈일 거예요. 사람을 의지하지 말라. большой, главный урок, да, как раз, чтобы
живя духовной жизнью, не бояться людей. 사람과 관계에서 악한 동무들을 조심하라고도 И 가르치잖아요. также учится, чтобы мы остерегались, да, вот этих нехороших друзей. 그래서 будем 사람에게 так говорить. 달려가지 말고 Это говорит о том, что не надо бежать к людям тут же. 그보다 더 빨리 А чтобы 하나님께 달려가는 게 ноги 제일 좋은 наши 방법입니다. были быстры к тому, чтобы бежать к Богу. Это лучший способ. 여기까지 오늘은 하죠. На сегодня здесь все. 혹시 질문 있으신가요? Может 오늘, быть, вопросы появились 오늘 본문 중에서. ну, то есть, из нашего главного текста. 이사야 다음 주부터는 토요일 날 우리가 모임이 Со следующей 없습니다. недели у нас 당분간 모임이 없습니다. некоторое время не будет занятий по субботам. 하여튼 Со следующей 토요일 недели. 오전 시간 유익하게들 각자 보내시기 바랍니다. Надеюсь, вы все равно эффективно будете проводить это время субботнее. 더러는 쉬시기도 하고 кто-то 더러는 또 отдыхать 성경도 будет. 읽고 묵상하고 Ну, перемежайте, отдыхайте, читайте Библию, 그래서 размышляйте. 이사야 성경 8장부터 쭉 한번 읽어보셔요. Попробуйте 8장부터. почитать с 8 главы Исаии. 아니면 40장부터 Либо 40 главы до конца. 천천히 한번 읽고 생각해 보시면 좋을 것 같아요. Медленно читайте, подумайте, размышляйте. 예, 질문 없으시면은 Если нет вопросов, 기도하고 давайте 끝냅시다. завершим молитву. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 성경을 통해서 하나님의 뜻을 알게 하시고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы через Библию познавали о воле Твоей Божией и жили в послушании Слову Твоему. 주님 다시 만나는 그날까지 연약하고 부족한 저희들 붙잡아 주시옵소서. И до дня встречи с Тобою, Господь, поддержи нас, слабых, немощных. 우리의 남은 때를 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы остаток своей жизни мы могли жить, радуя всегда Тебя, угождаю Тебе. 이 모임을 통해서 한 사람이라도 더 주님의 복음을 받아들이는 역사가 일어나도록 은혜 베풀어 Дай Твою благодать, 주시옵소서. чтобы было действие Божие через нашу церковь, чтобы еще один человек узнал о благой вести. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во имя искупившего 기도드립니다. нас и воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. Аминь.